Сейчас подошел к Денису, который занимается колбасой. И вот посмотрите предыдущее видео, где я рассказывал, как с 90-х годов я продавал клубнику. Так он тоже с 92 -го года, да? а, Родители спокойнее тут начинали с 93 -го года торговать. Да. 2-го, 3-го До этого Любошовки на начинали, это как они сами любошелки. А, слушай, скажи, пожалуйста, пока я не забыл. А uh, где дешевле вот uh, под ну, на продукция? На привозе еще в любой шопке. Там я знаю тоже. На привозе. На привозе дешевле на привозе будет, да? да? Ну опять же, смотрю, цена поставщика да. зависит. Если э, как хочет допустим, колбасники, яки занимаются живым весом, и которые да. сами берут свиней живые, перерабатывают, то них дешевле получается. А если, допустим, там, уже, так же, как по просто раньше было выгодно ну так или считалось что типа дешевле поехать где-то в деревню на рынок ну, типа, там же большой рынок да. нет уже маленький. Нет, да, нет. ну типа раньше ездили вот где-то в область на рынок потому что там дешевле но я считаю это полная херня Когда поехать купить килограмм мяса где этого 80 километров до а ну, в одну сторону <смех> <смех> Это еще. Приходите на привоз, вот у Дениса свежая колбаса, сейчас возьму у него докторскую не брал. Почему докторскую? 450 гривен в килограмм. Наверное, не возьму. Или возьму маленький. <laughs> Ладно, все. Но с Нос Но Да, Но да. А